Отряды специального назначения по всему миру набирают в свои ряды только самых сильных, ловких и выносливых претендентов. Уже исходя из этого, можно догадаться, что будни бойца спецназа довольно напряженные. Для того, чтобы выжить и выполнить задание на все 100%, по всему миру разработаны нормативы и требования к бойцам спецотряда. Приветствую, на связи Нью Солдат. Сегодня представляем вам подборку физических нормативов военнослужащих из самых сильных спецподразделений мира. Начнем. Альфа. Россия. Отряд «Альфа» – элита советского и российского спецназа. Известен как одно из самых эффективных и опытных силовых подразделений в мире. Спецподразделение предназначено для проведения контртеррористических операций с применением специальной тактики и средств. Требования к кандидатам. Они должны быть действующими офицерами или курсантами военных училищ. Следует иметь рекомендацию от действующего или бывшего сотрудника «Альфы» или «Вымпелы». Возрастной порог не старше 28 лет. Рост не ниже 175 см. Физические нормативы. Кроссовый бег 3 км не более чем за 10,5 минут. Спринтерский забег 100 метров не более чем за 12,7 секунды. Подтягивание 25 раз. Отжимания 90 раз. Сгибание и разгибание на пресс 90 раз не более чем за 2 минуты. Жим лежа штанги весом собственного тела 10 раз. И, наконец, комплексное силовое упражнение 7 циклов подряд не более чем 40 секунд каждый цикл, которое в себя включает 15 отжиманий от пола, 15 сгибаний и разгибаний туловища в положении лежа, 15 переходов из положения упор-присев в упор лежа и обратно и 15 прыжков из положения присев. Через 3 минуты после физического тестирования необходимо продемонстрировать навыки рукопашного боя. При этом кандидат выступает в шлеме, перчатках и защитных накладках на ногах и в паху. Ему противостоит инструктор или хорошо подготовленный в области рукопашного боя сотрудник Центра специального назначения ФСБ. Схватка продолжается 3 раунда. Далее следует медицинская комиссия, спецпроверка на выявление нежелательных связей у самого кандидата или его родственников, обследование у психологов и полиграф. По результатам каждого исследования кандидату начисляются баллы, которые потом суммируются и принимается окончательное решение. Спецназ армии США. Сразу отметим, что приводимая нами далее информация по базовым нормативам физической подготовки, действующим в армии США, является самой свежей. В распоряжение отечественных СМИ она попала совсем недавно, лишь в январе 2019 года. Сайт «Военное образование» утверждает, что не только система обучения американского спецназа, но даже простые отборочные экзамены там весьма серьезны. Для службы в зеленых беретах отбираются лица, не только умеющие делать сотни отжиманий, но также имеющие за плечами не менее 3 лет военной службы в армии США, с высокой психологической устойчивостью и высочайшим уровнем мотивации, а также прошедшие проверку американской разведкой. Итак, базовая подготовка в себя включает: первое. 2-мильную пробежку минимум за 12-14 минут. Второе. 100 приседаний, минимум за 2 минуты. Третье. 100 отжиманий, минимум за 2 минуты. Если рекрут сдает эти нормативы, то он переходит на следующий этап испытаний, состоящий из 3 подэтапов. Первый – комплекс физических упражнений: бег, плавание, приседания, подтягивания и отжимания. Второе – прохождение полосы препятствий, марш с весом полной амуниции, демонстрация выживания с навыками ориентирования на незнакомой местности. И третье – проверка командных и лидерских способностей, а также коммуникативных навыков. Рекомендации тренировок для успешной сдачи нормативов физической подготовки следующие. Плавание. Первое – 2-3 раза в неделю, на расстояние 1-2 км каждый раз. Второе – 1 раз в неделю с грузом, а лучше в одежде с амуницией, хотя бы на 50-100 метров. Третье – получение навыков плавания и ныряния с ластами, в маске, с трубкой и в гидрокостюме, на глубины в несколько метров. Бег. 4-5 раз в неделю, минимум 3-5 миль в максимально быстром темпе. Пешие марши. 2 раза в неделю с укладкой рюкзака весом от 30 до 50 фунтов на расстоянии от 5 до 15 миль в относительно быстром темпе. Подтягивания. Каждые 2 дня, то есть через день или в крайнем случае через 2 дня на третий, 75-100 раз. 7-10 подходов по 10 раз. Отжимания. От 200 до 300 повторений также каждые 2 дня. 10-15 блоков по 20 упражнений. Приседания 200-300 повторений по той же недельной схеме, что и выше, но тут по 5-10 блоков по 30-50 раз. Друзья, на ваш взгляд,
Чьи нормативы жестче, наши или американские? Высказывайте свое мнение по этому поводу в комментариях под видео после того, как досмотрите данный выпуск. Мы же продолжаем и далее уделим отдельное внимание физической подготовке агентов ФБР. Итак, норматив для мужчин от 20 до 29 лет. 38 раз без остановки поднять туловище из положения лежа. 29 раз без остановки отжаться от пола. Пробежать 300 метров меньше, чем за 59 секунд. Пробежать 1,5 мили, 2,4 километра, за 12,29 минуты. Норматив для женщин от 20 до 29 лет. 32 раза без остановки поднять туловище из положения лежа, 15 раз без остановки отжаться от пола, пробежать 300 метров меньше, чем за 71 секунду и пробежать 1,5 мили за 15,5 минут. Хотите сравнить со стандартами российской ФСБ? Все написано на сайте службы. Мы приведем нормативы только для мужчин. 10 подтягиваний, 5 километров на лыжах за 28 минут или меньше, бег на 100 метров за 14,4 секунды или меньше, бег на 1 километр за 4 минуты 25 секунд и бег на 3 километра за 12 минут 35 секунд. Продолжим и перейдем к Израилю и его элитному подразделению пограничной полиции ЕМАМ. К слову, он обладает самым высоким уровнем стрелковой подготовки среди всех спецподразделений Израиля. Бойцы ЕМАМ уже годами берут личные и командные призовые места на всех стрелковых соревнованиях силовиков. Снайперы ЕМАМ находятся на куда более высоком уровне, чем и их армейские коллеги. Требования к кандидатам. Возраст от 22 до 30 лет. Быть действующим военнослужащим армии, полиции или погранвойск. Иметь стаж службы в боевых частях не менее 3 лет. Отличное физическое и психологическое здоровье. Нормативы. Подтягивание 25 раз. Отжимания на кулаках с весом на спине 100 раз. Сгибание и разгибание на пресс 300 раз. Кроссовый бег в снаряжении 15-20 кг, 8 км не более чем за 38 минут. Подъем по 7-метровому канату не более 7 секунд. Заплыв вольным стилем 50 метров не более чем за 35 секунд. Заплыв под водой 50 метров. Заплыв со связанными руками и ногами 50 метров. Курс подготовки включает бег по крышам, подъем на здание по водосточной трубе, побег из плена и выживание, в ходе которого проверяется реакция на стресс. Очередное упражнение – схватка с охранным псом из кинологического подразделения корпуса жандармерии, специально натасканным для атаки на человека. Здесь изучают реакцию бойца на нападение, не растеряется ли он, насколько будет сам агрессивен. САС, Великобритания. Требования к кандидатам. Обязательный опыт службы в других армейских подразделениях. Возраст от 25 до 30 лет. Отличное физическое и психологическое здоровье. Инструкторы встречают кандидатов словами: «Мы не будем вас отбирать. Мы дадим вам такую нагрузку, чтобы вы сдохли. Тот, кто выживет, будет учиться дальше». И слова не расходятся с делами. Выдерживает примерно 1 кандидат из 10. Чего стоит только месячный курс обучения противостоять специальным методам допроса. Каждый курсант, кроме того, проходит обязательную подготовку в джунглях. Сами нормативы. Мужчины должны 44 раза отжаться и сделать 50 скручиваний. На каждое упражнение отводится по 2 минуты, а также пробежать 2,4 километра за 14,5 минут максимум. Далее речь пойдет о подразделении спецназа Федеральной полиции Германии GSG-9. Спецгруппа находится в прямом и единственном подчинении у министра внутренних дел Германии. Командир спецподразделения круглосуточно готов к началу действий. После команды министра внутренних дел Германии группа готова отправиться в любую точку земного шара, где произошел инцидент. Подобное управление помогает избежать ненужного задействования GSG-9 в незначительных операциях, отреагировать на которые способны менее крутые подразделения. Требования к кандидатам. Среднее или высшее образование. Гражданство ФРГ или страны ЕС. Прохождение теста на пригодность по физподготовке. Возраст от 18 до 24 лет. Отличное знание английского или французского. Разряд по плаванию. Нормативы. 5 подъемов переворотом в полном снаряжении. Преодоление полосы препятствий за 1 минуту 40 секунд. Марш-бросок с полной выкладкой и дополнительным весом в 25 килограммов 7 километров не более чем за 52 минуты. Заплыв 500 метров не более чем за 13 минут. Пиком физического напряжения является 3-я неделя, когда кандидаты группами совершают на время длительные переходы по сильно пересеченной местности Шварцвальда. При этом переносятся тяжелые предметы на большие расстояния,
осуществляется транспортировка раненых, подъем в гору и спуск с полным снаряжением. Все это сопровождается ограничением сна и пищи. В заключение кандидаты сдают различные тесты на психологическую устойчивость. Узнав о нормативах уже нескольких стран, какие из них, на ваш взгляд, вы бы не просто хотели, но и могли бы сдать? Расскажите об этом в комментариях под видео. А мы продолжаем и вкратце расскажем о следующей стране. Итак, Австралия. Чтобы только попасть в вооруженные силы этого материка, нужно сдать экзамен по физподготовке. Состоит он из 15 отжиманий, 45 скручиваний и челночного бега по одной и той же короткой дистанции туда-обратно с многократными повторами. В целом рекруты должны пробежать 1,12 километра за 6,5 минут. Заметим, что для сухопутных, воздушных и морских сил стандарты разные. Чтобы заслужить должность полицейского инспектора Гонконга, нужно выполнить 6 видов упражнений. Первое – прыжок вверх на 45,7 см для мужчин и на 35,6 для женщин. Второе – подтягивание на руках. 5 раз для мужчин из вертикального висячего положения и 7 раз для женщин из полувисячего положения с упором ног. Третье – челночный бег. 10 на 10 метров. 26 секунд для мужчин и 29 для женщин. Четвертое – поднятие туловища из положения лежа. 17 раз за 30 секунд для мужчин, 15 за 30 для женщин. Пятое – стойка прямо, упор присев, упор лежа, исходное положение. 14 раз за 30 секунд для мужчин и 12 за 30 для женщин. Шестое – бег на 800 метров. 3 минуты 25 секунд дается мужчинам и 4 минуты 12 секунд женщинам. Польская воинская часть специального назначения «Гром» подготовлена для проведения специальных операций, включая контртеррористические как в мирное время, так и во время кризиса или войны. С момента создания подразделения являются полностью профессиональным. Требования к кандидатам. Возраст от 24 до 30 лет. Отличное физическое и психическое здоровье. Устойчивость к стрессу и умение водить автомобиль. Нормативы. Кроссовый бег 3,5 км не более чем за 12 минут. Подъем по канату без помощи ног 5 метров 2 раза подряд. Жим лежа штанги весом собственного тела. Подтягивание 25 раз. Отжимания не менее 30 раз. Заплыв 200 метров не более чем за 4 минуты. Заплыв под водой 25 метров. Все кандидаты, подавшие заявки, в первую очередь проходят психофизиологическую проверку. После этого к дальнейшему прохождению испытаний, как правило, допускаются не более 10-15% от общего числа кандидатов. В польский спецназ могут прийти служить люди как из полицейских подразделений страны, так и из гражданских структур. Но гражданские лица перед тем, как вступить в команду спецназа, должны сначала пройти базовый полицейский курс. На этом все. Как видите, физические нормативы везде самые строгие, и это настоящая школа жизни. Друзья, если мы в чем-то допустили неточность, поправьте нас. И обязательно дополните в комментариях под видео моменты, которые мы упустили из виду, но на ваш взгляд они являются важными. До новых встреч!